Как у вас война проходит, расскажите. Да и у нас ее вроде нету. Это может в вашем городе ну. нету пока что, а, ну вот, а наш в друг... а других? А я не знаю, откуда я могу знать. В плане откуда вы можете знать? Откуда вы информацию берете? А мы ее вообще не берем. Вам ее дают. Гениально! Спасибо огромное. Вот я постоянно привожу в пример. В украинской мове чітко відображаются, чітко демонструється українська суб'єктність. Я беру участь, це моя суб'єктна э, волева дія. Я беру участь. А у росіян принимают участие, принимающие стоят и принимают. Вот вы не берете информацию, вы ее принимаете. Откуда вы принимаете эту информацию? Не принимаю вообще ниоткуда. Не беру, не принимаю. Ничего себе, вы Маугли или Тарзан? Ну, типа того, да. Я понял. А нападение... Я выбрал изоляционную политику. Изоляционную. А нападение России на Украину поддерживаете? А кто на кого напал там? Россия на Украину, вот вам рассказываю, Маугли. А когда это случилось? Случилось довольно-таки уже давно. Все Маугли даже об этом уже знают. Даже Тарзан узнал. Только вы О. пока что не в курсе. Кто написал Маугли? Киплинг. Вот, молодец.